камера запотевает. В общем, мне сегодня дали очень много рецептов. Первое, с чего начну. Лавровый лист. Завариваем, накрывайте и дышим, дышим. Ну что, 3-й час. Все идет по плану. Пришла с бани. Пришла, взяла с собой товар. Завтра буду еще дышать. Сейчас поделюсь всеми рецептами. Если я завтра выживу, я вам обязательно напишу отзыв. Что, ребят, есть еще одно чудодейственное средство, оно от кашля. И здесь мы дышим, вот здесь мы дышим. Вдыхаем и вдыхаем. Через нос вдыхаем, через рот вдыхаем. Конечно, если несколько раз так вдохнуть, пары должны прогревать горло, но я чувствую, что пары попали мне в горло уже. Она, наверное, должна булькать. Так.